С такими настройками звука ты будешь слышать своих противников еще лучше. Пока я тебе показываю, не забудь подписаться и поставить лайк. Переходим на настройки категории звука. Профиль эквалайзера у тебя будет стоять на стандартном, поставь его на четкий. Изоляция боковых каналов поставь на 50. Коррекция перспективы поставь на нет. Теперь ты будешь слышать своих противников четко, где они находятся и куда они поставили пачку, чтобы со своим тиммейтом уже идти на ретейк. И обязательно отправь это своему другу, у которого вечно проблемы со звуком и не понимает, где находится его противник.